поистине великую дату – 77 лет со дня полного освобождения Ленинграда от фашистской блокады. 900 дней и ночей держали гитлеровцы город на Неве в блокадном кольце. Но город жил и боролся. Ни голод и холод, ни авиационные бомбардировки и артиллерийские обстрелы не сломили дух славных защитников города. День снятия блокады Ленинграда по праву является днем ратной славы России. Эта дата олицетворяет собой невиданный в истории стойкость, мужество и массовый героизм ленинградцев, спасших от уничтожения не только наш город, но и всю страну. Этому событию посвящено очень много художественных произведений, стихов, песен, фильмов. В честь праздника Ленинградской Победы Дом культуры имени Маяковского вот уже 8 лет проводит конкурс чтецов «Набат войны стучит в сердца». Не исключением стал и этот год. Несмотря на ограничительные меры, конкурс состоялся и прошел в дистанционном формате. Отрадно, что большой интерес к конкурсу в этот раз проявили не только учащиеся поселка Металлострой, но и гости других районов Санкт-Петербурга. В этом году в финале конкурса приняли участие 112 чтецов. Из них 84 человека из поселка Металлострой и 28 ребят, которые выступили в категории «Гости конкурса». Нелегкая задача легла и на плечи членов жюри, ведь из множества детских выступлений им пришлось выбирать лучшие из лучших, а это, как известно, очень непросто. Напомним, что в состав жюри вошли Ольга Николаевна Нефедова-Грунтова, председатель конкурса, поэтесса, член Санкт-Петербургского союза литераторов, член Международного союза писателей. Константинов Игорь Григорьевич, поэт, член Международного союза писателей. И Кокосов Виктор Николаевич, российский журналист и литератор, член Союза писателей России и действующий член Русского географического общества. Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте! Мы, члены Союза литераторов России и Международного союза писателей Игорь Григорьевич Константинов и Ольга Николаевна Нефедова-Грунтова, рады приветствовать вас сегодня на этом замечательном конкурсе, посвященном нашей Ленинградской победе. Очень радует огромное количество участников. И самое главное, что вы не просто являетесь участниками конкурса, каждый из вас представил онлайн в связи с обстановкой кусочек своего сердца, кусочек своей души, кусочек памяти поколений и уважения к своим предкам и к своей родине. В этом конкурсе не может быть только победителей. Победители все. Единственное, что, может кто-то лучше, кто-то немножко хуже. Уровень очень высокий. Мы были поражены такой подкованностью, таким высоким уровнем вашего чтения. И очень было трудно определить, кто же там чуть-чуть получше. Но всегда как-то получается, что должны быть и первые, и последние. Но я повторяю, победители все. Мы применяем систему оценок, которую разработали 5 лет назад. Можно сказать, олимпийскую систему. Каждый член жюри в каждой категории выбирает первые 3 места. Первое, второе, третье место. Потому что, когда я судила конкурсы в прошлые годы, самая маленькая оценка у меня была 5 с минусом. И судить по оценкам просто невозможно. И потом всех, кого выбрали члены жюри, я как председатель жюри записываю. За каждое первое место дается 3 балла, за каждое второе место 2 балла и за третье место 1 балл. Все это суммируется и выбираются таким образом победители. Кстати, нельзя же сказать, кто лучше, Ахматова или Цветаева, Маяковский или Есенин, а среди актеров Доронина или Марина Ниелова. Так и здесь.
Но, пожалуйста, мы благодарим вас от всего сердца и просим прощения, если кому-то показалось, что его недооценили. Но каждому из вас подарок тоже наша душа, наше сердце. Мы счастливы видеть вас, слышать вас на таких конкурсах. Спасибо вам. Спасибо большое, друзья. Дорогие друзья, пришло время самого торжественного и долгожданного момента сегодняшнего дня – награждения победителей 8-го конкурса чтецов «Набат войны стучит в сердца». Итак, мы начинаем с категории 1-2 классы. В этой категории жюри приняло решение разделить победителей по классам, потому что участников было очень много. Итак, вашему вниманию победители первоклассники. И начнем мы с 3-го места. 3-е место занял Денисенков Максим, учащийся школы номер 621. Ваши аплодисменты. Надежда Радченко, блокада, черное дуло блокадной ночи. Холодно, холодно, холодно очень. Вставлено вместо стекла картонка, вместо соседнего дома воронка. Поздно, а мамы все нет от чего-то. Еле живая ушла на работу. Есть еще хочется. Страшно, темно. Ой, братишка мой, утром давно вышла вода. Не дойти до реки. Очень устал, сил уже никаких. Ниточка жизни натянута тонко, а на столе на отца похоронка. А мы переходим ко 2-му месту, которое заняла Мухина Алиса, учащаяся школы номер 453. Встречайте аплодисментами Алису. Наталья Алексеева. Голод и холод, война и разрухи. Сильный был город, не падал он духом. Дыхание смерти было повсюду, но выжили люди. Блокадный паёк, стакан кипятка. Вот жизненный глоток, потом темнота. А город прорвался, а город воскрес, а город остался, никуда не исчез. Люди Ленинграда, вы герои, подвиг ваш бесценен на века. И пусть не будет больше горя, никогда, никогда, никогда. Память о блокаде Ленинграда с трепетом в сердце храним. За мужество, силу, отвагу ленинградцам спасибо говорим. К 1-му месту. И здесь у нас будет сразу несколько победителей. Итак, встречайте бурными аплодисментами Козлов Родион, учащийся лицея номер 273 имени Гладышевой. 1-е место. Илья Фаников, январь. Я не забуду тот январь над замершей Невой. И тот сухарь, ржаной сухарь, от высушки кривой. А был он все-таки хорош, сухой, как динамит. В ушах, когда его грызешь, как будто гроб гремит. Его солдат не подарил, высок и белобрыз. О сыне что-то говорил, я плохо слушал, грыз. Не повторится пусть вовек великая беда. Но тот январь, мороз и снег, и тот высокий человек со мной теперь всегда. Слова красивые пустяк, и клятвы не нужны, он не забудется и так. Кривой сухарь войны.
участник, занявший первое место в категории первых классов, Рыжков Владимир, учащийся школы номер 451. Приветствуем аплодисментами. Иван Карпов. Мальчики. Уходили мальчики на плечах шинели, уходили мальчики, храбро песни пели, отступали мальчики, пыльными степями умирали мальчики. Где не знали сами, попадали мальчики в страшные бараки, догоняли мальчиков лютые собаки. Убивали мальчиков за побег на месте, не продали мальчики совести и чести. В черный дым сражений на броне покатой уезжали мальчики, стиснув автоматы. Повидали мальчики, храбрые солдаты, Волгу в 41-м, Шпрея в 45-м. Показали мальчики за 4 года, кто такие мальчики нашего народа. Аплодисменты Владимиру. Молодец. А у нас еще один победитель в категории первых классов. Итак, первое место занимает Соколова Василиса, учащаяся лицея номер 273 имени Гладышевой. Приветствуем аплодисментами Василису. Валерий Шумилин. Маша ела кашу. Школа 41. Нам, ученикам, больно бьет по нервам чтение по слогам. Маша ела кашу. Непонятно мне, где достала Маша кашу на войне. Может быть, солдаты дали котелок. Съежились ребята, бросил в дрожь урок. Мой сосед из сумки вынул свой сухарь, и, глотая слюнки, я гляжу в букварь. Маша ела кашу. И со всех сторон слышен сильный кашель, слышен слабый стон. Как признаться классу, что я глупый был, отчего-то кашу сроду не любил. Врёв при виде манной, да на молоке, прочитала мама с ложкой в руке. Вот умница, вот лапушка, за дедушку, за бабушку, теперь за папу ложку, за нашу Мурку, кошку. Может, это мнится, может, занемог, на огне дымится полный чугунок. Школа в 41-м. Как хотелось есть, всхлипывают перья. 86. Боже, дай нам силы, стали льдом чернила. Мы почти не дышим, мы в тетрадках пишем. Маша ела кашу. Молодец, Василиса. Аплодисменты. Итак, мы переходим к награждению победителей второклассников. И начнем мы с 3-го места, которое досталось Соболевских Ульяне, учащейся школы номер 453. Юлия Друнина, елка. На 2-м белорусском еще продолжалось затишье. Шел к закату короткий последний декабрьский день. Сухарями в землянке хрустели голодные мыши, прибежавшие к нам из сожженных ладней. Новый год 3-й раз я на фронте встречала. Показалось, конца не привидится этой войне. Захотелось домой. Поняла, что смертельно устала. Виновата затишье. Совсем не до грусти мне.
Показалась могилой землянка в 4 наката. Умирала Печурка, под ватник забрался мороз. Тут влетели со смехом из родной разведки ребята. «Почему ты одна? И чего ты повесила нос?» Вышла с ними на волю, на злой ветерок из землянки. Посмотрела на небо. Ракета лишь горела, звезда. Прогревая моторы, ревели немецкие танки. Иногда минометы полили, не знаю куда. А когда с полутьмой я освоилась малу-помалу, то застыла не веря. Пожарами освещена, горделиво и скромно красавица елка стояла. И откуда взялась? Среди чистого поля она. Не игрушки на ней, а натертые гильзы блестели. Между банок с тушенкой трофейный висел шоколад. Рукавицу трогала лапы замерзшей ели. Я сквозь слезы смотрела на сразу притихших ребят. Дорогие мои, д'Артаньяны из родной разведки, я люблю вас и буду любить до смерти всю жизнь. Я зарылась лицом в эти детством пропахшие ветки. Тут обвал артналета и чья-то команда «Ложись! Контратака!» Пробил санитарную сумку осколок. Я бинтую ребят на взбесившемся черном снегу. Сколько было потом новогодних, сверкающих елок. Их забыла, а эту забыть не могу. Давайте похлопаем еще. Я не молодец. Второе место Трутнева Екатерина, учащаяся лицея номер 273. Встречаем аплодисментами. Варвара Вольтман-Спасская. Чашка. Тишина бы стояла над городом, да в порту зенитки очень громкие. Из детсада в чашечке фарфоровой мальчик нес сметану для сестренки. Целых 200 граммов. Это здорово. Мама и ему даст половину. А в дороге он ее не пробовал. Даже варежку с руки не скинул. Поскользнулся тут в подъезде. Господи! Чашка озим сразу раскололась. И сметаны он наелся досыта, ползая по каменному полу. А потом заплакал вдруг и выбежал. Нет, домой нельзя ему вернуться. Мама и сестренка обе выжили, и осталось голубое блюдце. И, наконец, первое место заняла Павлова Таисия, учащаяся лицея номер 273. Встречаем. Всеволод Азаров. Чернеет прорубь, а над ней людская очередь теснится. Товарищ, капли не пролей, нам эта невская водица досталась дорогой ценой. Ее несут, везут на санках, на Невке, Карповке, Фонтанке, паломничество за водой. Вода стекает через край, слабеет, подкосились ноги у женщины на полдороги. Скорее руку ей подай. Очнулась, поднесла к лицу платок. Он стал от крови алым, метет колючую пыльцу февральский ветер по каналу. Жестокий, торный путь на лед. Нагнись над черную дырою и зачерпни. Когда струей вновь зашумит водопровод, в нем будет музыка труда, и свет, и свежесть, и прохлада.
тебе припомнится тогда, как доставалась нам вода в дни обороны Ленинграда. Мы переходим к следующей категории, 3-4 классы. Итак, 3 место заняли Колдунова Анастасия, учащаяся лицея номер 273. Ушакова Елизавета, учащаяся школы номер 453. Пушкарева Софья, учащаяся школы номер 451. Зайналова Алиса, учащаяся школы номер 453. И Мусиенко Анна, учащаяся школы номер 621. Давайте поаплодируем победителям, занявшим 3 место в этой категории. 2 место досталось Йоныш Дарине, учащейся лицея номер 273. И, наконец, 1 место занимает Иликашвили Мариаме, учащаяся школы номер 453. Встречайте бурными аплодисментами. Надежда Радченко. Блокада. Черное дуло блокадной ночи. Холодно, холодно, холодно очень. Вставлена вместо стекла картонка. Вместо соседнего дома воронка. Поздно, а мамы все нет от чего-то. Еле живая ушла на работу. Есть очень хочется, страшно, темно. Умер братишка мой утром давно. Вышла вода, не дойти до реки. Очень устал, сил уже никаких. Ниточка жизни натянута тонко, а на столе на отца похоронка. Переходим к победителям в категории 5-8 классы. 3 место занял Шефов Артем, учащийся школы номер 451. 2 место досталось Туренкову Матвею, учащемуся лицея номер 273. И, наконец, 1 место занимает Гусева Ольга, ученица лицея номер 273. Аплодисменты Ольге. Бурков. Девочка из блокадного Ленинграда. Посвящается Тане Савичевой. Как странно. Мне больше не хочется есть. И ноги совсем не болят. Нет, нужно подняться. Хотя бы присесть. Ведь я — это мой Ленинград. Пока я живая, живет город мой, зажатый в блокадном кольце. И мама живая, и братик живой, замерзший на нашем крыльце. Сквозь окна разбитые падает снег, паркет укрывая ковром. Я верю, что к счастью придет человек, но все это будет потом. Потом, через время и снежную мглу, пройдя по дороге смертей. А может быть, я насовсем не умру, уйду просто к маме моей. Нет, нужно подняться, нельзя мне лежать. Ведь я — это мой Ленинград. Нельзя нам сдаваться. Как хочется спать, укутавшись в снежный наряд. Уже 3-й год мы в блокадном плену. Бомбежки, разруха и смерть. За что ты нам, Боже, придумал войну?
За что я должна умереть? Опять мне приснился загадочный сон. Стою я одна над Невой и вижу, как чайка мне машет крылом и манит меня за собой. Потом вдруг взметнулась она в небеса и скрылась в седых облаках. И мамины были у чайки глаза, любовь в них, забота и страх. Немного посплю и схожу за водой, чуть-чуть, только сон досмотрю. Нет силы бороться, прости, город мой, и помни, тебя я люблю. И у нас еще один победитель, занявший первое место в категории 5 и 8 классы. Это Королев Антон, учащийся лицея номер 273. Антон исполнит произведение собственного сочинения. Встречаем! Стихотворение собственного сочинения. Память. Когда мой папа был маленьким, ему рассказывал дед про страшные годы военные, которым минуло уж лет, как он советским парнишкой с винтовкой на фронт уходил, чтоб выбить проклятых фашистов с нашей любимой земли. Поведал, как гибли ребята, без страха идя на врагов, чтоб память о русском солдате хранилась во веки веков. В те страшные годы блокадные велика была помощь ребят. Трудом и страданиями жителей выстоял наш Ленинград. И мы будем помнить их подвиг, и знамя сжимая в руке, мы не дадим, чтобы снова враг шел по нашей земле. Переходим к награждению победителей в категории 9-11 классы. Третье место заняла Юняева Алина, учащаяся лицея номер 273. Второе место досталось Пивоварову Николаю, учащемуся школы номер 621. И первое место занял Лас Артем, учащийся школы номер 621. К сожалению, Артем сегодня не смог присутствовать на нашей церемонии награждения, но мы послушаем победителя, который занял второе место. Итак, встречайте, Пивоваров Николай, учащийся школы номер 621. Андрей Дементьев. Баллада о матери. Постарела мать за 30 лет, а вестей от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне, все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик: «Алексей! Алешенька, сынок! Алексей! Алешенька, сынок! Алексей! Алешенька, сынок!» Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой. Стала мать прикрыть его собой. Все боялись, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили, да беги!» Кадр сменился. Сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. Просит
Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Дома все и чудилось кино. Все ждала, вот-вот, сейчас в окно. Посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны. Дорогие друзья, наша церемония награждения подошла к концу. Выражаем огромную благодарность всем участникам конкурса «Набат войны стучит в сердца», их педагогам и родителям. До новых встреч в Доме культуры имени Маяковского. Здравствуйте еще раз, дорогие друзья. Ольга Нефедова-Грунтова. Я хочу прочитать вам свое стихотворение «Блокадный поезд». Оно было написано после разговора с вдовой Бориса Соломбекова, начальника Октябрьской железной дороги. Она нам рассказывала, мне и ребятам, которые учились на детской железной дороге, что он пришел домой и плачет во время блокады. Она спрашивает, что случилось? А он говорит, ты не представляешь, какие люди работают. Состав дошел до станции, и почему-то никто не выходит. Заходят в состав, они все умерли, а состав был с продовольствием. Итак, блокадный поезд посвящается Борису Соломбекову и моей мамочке, ныне ее уже нет, Грунтовой Елене Евгеньевне, жителю, ребенку блокадного города. Хоть спит зимой сидеющая Ладога, но помнит лед, когда в отпор врагам по коридору смертному была долга. Трудна дорога к Невским берегам, где словно кровь по венам шла составами под бомбами прорвавшаяся жизнь. Скажи, какими сказано уставами, что даже если умер ты, держись. Был случай, эшелон дошел до города, но машинист не отпускает кран. Скончался на посту своем от голода, а кочегар с помощником от ран. Вез хлеб и умер, в рот не взяв ни зернышка. От взрывов и пожаров шел угар, глядело солнце, скорчившейся вдовушкой, на то, как коченеет кочегар. И, может быть, тот хлеб, вобравший души их, спас девочку, что много лет спустя мне стала мамой. Так они разрушили своею смертью смерть. Шуршит, хрустя, зимой лед, а летом в камне Ладога. У нас всегда дают отпор врагам. По коридору смертному была долга, дорога к победившим берегам. И снова перед вами я, поэт Игорь Константинов. Стихотворение посвящено блокаде Ладоги. Оно так и называется «Ах ты, Ладога». В поднебесье раскинулась радуга, тишь осенняя спорит с войной, мирно дышит усталая Ладога, полусонной вечерней волной. Думы горькие в действие выльются, ведь страна не жалеет затрат. Ах ты, Ладога, наша кормилица, без тебя бы погиб Ленинград. Эх, солдатушка, молодо зелено, ты мечтал повидать Ленинград. Дал Господь, и теперь тебе велено насмерть встать, и ни шагу назад. Снова немец не утихомирится, и снаряды со свистом летят. Ах ты, Ладога, наша кормилица, без тебя бы погиб Ленинград. А как зимушка грянет с морозами, навевая на город беду, так потянутся сани обозами, и машины по тонкому льду
под огнем не одна опрокинется, и под лед навсегда угодят. Ах ты, Ладога, наша кормилица, без тебя бы погиб Ленинград. В дикой стуже стояли, в угаре, но терпели и дождь, и пургу, и, собрав свои силы, ударили по хребту супостату врагу. Пусть запомнят поганые надолго, что такое российский солдат. И тебя, наша славная Ладога, ведь с тобой победил Ленинград. Спасибо.